Друзья, привет! Вы на моем канале Маргарита. Ребятушки, не забываем про опцию «Суперспасибо» и заказываем треки на любимых исполнителей. Ребятушки, слушаем «Будда заслужила». Белый борщ, ты его заслужила. Все, кто упомянет, ты это заслужила. Достойный мужчина рядом, ты это заслужила. Я всегда был рядом, как ты со мной дружила. Как ты меня не любила. Как прошло отношение, так скажем, ошиблась. Хочешь об этом? Не хотел тебя обидеть. А я не могу молчать и смотреть на тебя больше, чем видеть. И даже труднее, чем ненавидеть. А остальное, мама, знать тебе придется светило. Ребятки, что скажем? Голос шикарный, музыка интересная, ребятки, трек романтический. О любви, друзья, о любви, ребятки, слушаем и наслаждаемся. Такси, фотки с отдыха, просто чтобы позлить. Я не слышу, ты снова взял сироп, я просто хочу пить его. Это знаете, не спать. Не хочу, чтобы думали, что это круто делать. Ты его заслужила. Всем твоим упоминанием ты это заслужила. Достойный мужчина рядом, его уж точно заслужила. И даже больше. Все малышки хотят свои, как у тебя. Все пацаны хотят тебя. Белый борщ, ты его заслужила. Всем твоим упоминанием ты это заслужила. Рядом ты это заслужила. Я всегда был рядом, как ты со мной дружила. Как ты меня не любила. Как прошло отношение, так скажем, ошиблась. Не хочешь об этом? Так, друзья, что скажу? Трек очень интересный, мне понравился. Романтическое такое исполнение, ребятки. Трек о любви, трек о любви. Он на нее обижается. Он всегда был рядом, даже когда они в школе учились, он всегда за ней наблюдал, потому что она ему нравилась. Понимаете? И что-то случилось с ней, ну, там какая-то неприятность, наверное. Он ей говорит, ты заслужила это? Заслужила? Надо было на меня внимание обратить. Вот. Романтический трек, ребятки. Голос очень красивый, вы знаете, он очень хорошо поет. Музыка интересная, ребятки. Мне понравилось, рекомендую, друзья. Ребятки, слушаем следующий трек «Что тебе нужно?». Шикардос, ребята, шикардос. Это нереально, ребята. Музыка, прелесть. Начало такое, прям, знаете, завораживает. О, я от тебя так устал. Ходит, прошу, перестань. Рядом с другой уже мне небеса. Я ушел далеко, просто признай. Всему дорогу, почему все так? Ушел мимо пога, но чуть-чуть закат. Сердце мое уже не пустота. Там вместо другой тебя не оставят. Как вчера, помню все моменты. Мне не значит ничего, совсем не обязана. Тебе больно дело. В том, что я мы с тобой актет. Никого с тобой не сможешь видеть. Нет солнца, уже не найти ли меня. Ты свободен, все равно скакуешь. Ставь покой, потому что я не смогу. Как красиво поют, ребята, как красиво, какие у них голоса, ребята, знаете, как вот жемчужинки, жемчужинки, вот так, раз, прям, знаете, вот перекатываются голоса у них, ребята, а жемчужинки перламутровые, разного цвета, ребята,
Блин, мурашки по телу, ребята, как классно! Ой, это, ребятки, знаете, прям вот отдыхаю, слушаю. Тебе нужно, расскажи, то ли бабла, я тебе не пойму. Слова любви не мой табу. Если про чувства, то не забудь. Я ведь в основном это не про меня. Теперь ты принцесса забытого дня. Каждого, что на тебя потерял, теперь смотри на фото в экране. Больше нет тебя в голове, а в руках моих алкоголь. Я устал, так не могу, не надо, стоп, гаснет все боль. За твою ложь уже нас нападала, перестань порчить и пойми, что больше не верю я твоим словам. Тут и то, что так тролли нас и сожгло. Все песни о любви, но тебя тут нет, как бы смысла вообще. Каждый раз всегда проходить, не понимая смысла, зачем. Я снова в притонах и снова на стенах. Ладно, забудь, все проехали. Ведь что тебе нужно, я так и не понял. Все, чем мы были понятны. Ребят, у меня слов нету. Как это классно. Как это классно, ребята. Наслаждалась музыкой, голосами, словами, романтикой. Ребята, это очень красиво, ребятки. Очень красиво. Ребятки, продолжайте в том же духе. Радуйте нас. Радуйте, ребятки. Очень красиво, ребятки. Очень. Я сейчас включу опять, наверное, буду слушать. Пять раз послушаю, ребята. Пять раз послушаю. Я влюбилась в голоса, в музыку, во все, понимаете? Мало таких артистов, ребятки, романтических. О любви поют, о любви. Что тебе нужно? Для тебя все старался. Ну, что тебе еще нужно? Вот, ребята, пока, мои хорошенькие.